Спасибо, Гранд Камин. Все понравилось, все хорошо, доставили в целости и сохранности. Поэтому будем радоваться. Все работает. Жизни, да, все работает, все проверили. Очень понравилось. Спасибо вам большое, приятного вам пользования. Очень рады были. Спасибо, спасибо. Для рекламы? Да, у нас очень много заказов идут на регионы. И просят очень подробное видео делать. Менеджеры потом скидывают клиентам, и клиенты выбирают уже по видео. Раньше ездили в выставочный зал, смотрели, сейчас... Ну, сейчас уже лень. Да. Это прям кованая. Кованая, да, настоящая? Да. Она прям чугун литьевой. Да, видно. Такой он. Ну, понятно, вроде небольшая, тяжелая. Тяжелая, да. Нет, так и издалека кажется, что настоящая ганева. Да, сделано прям. А это еще люкс. У него, видите, стеночка, она такая более, как сказать, зеркальная. Отражает. И да, из-за чего огонь становится ярким. У нелюкса здесь матовая стенка, и огонь такой тусклый. У люкса получше будет. Ну, чуть подороже, наверное. Да, чуть-чуть подороже, но очень-очень красивый. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.